Кого не хватает у нас на празднике? Дедушки Мороза, правильно. Давайте мы вместе его позовем. И Дед Мороз! Спасибо. Так он никогда не услышит. Еще раз все вместе. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Иду! Здравствуйте, дорогие! Маленькие и большие! С Новым годом! С новым счастьем! Всех я поздравляю! Здравствуйте! Смотрите, Дедушка Мороз, сколько к нам гостей сегодня пришло. Ой, правда, много гостей! А мы для вас тоже кое-что приготовили, Дедушка Мороз. Вы хотите увидеть это? Ну, конечно, хочу! Пожалуйста, присаживайтесь. Так. Ой, ой, ну, Когда в дом входит год молодой, на старый уходит край, снежинку хрупкую спрячь в ладонь, желание загадай. Смотри с надеждой в ночную синь, и крепко ладонь сжимай, и все, о чем мечталось спроси, загадывай и желай. И Новый год, что вот-вот настанет, исполнит вмиг мечту твою. Если снежинка не растает, твоей ладони не растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют. Дедушка может раздавать подарки, пока второй куплет поем. Когда приходит год молодой, а старый уходит прочь, давно свершится мечтелёй, такая уж эта ночь. Затихнет всё и замрет вокруг, в преддверии новых дней, и обернется снежинка вдруг. Все вместе споем Новый год, что вот-вот настанет, исполнит вмиг мечту твою. Если снежинка не растает, твоей ладони не растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют. вот это подарок! Какие талантливые ребята! Что? Давайте мы со зрителями вам немножко подскажем. Что у нас без какого атрибута зеленого? Дети, скажите мне, без какого зеленого атрибута Новый год у нас не случается? Зеленый атрибут. Елка. А что с нашей елкой не так? Можете обратить внимание? Дедушка Мороз. Кого нету? Не горит наша елочка. Дедушка Мороз, у вас есть волшебный посох. Вы поможете нам зажечь елку? Конечно, помогу. А что для этого нужно сделать? Вы подскажите. Итак, сейчас у нас Дорогие друзья, небольшой организационный момент должен случиться. Как вы знаете, после того, как мы зажжем елочку, мы будем водить хоровод. раз, два, три, елочка, гори! Ну да, я все понял. Вот сейчас каждому смотрю, я все понял. Ну пожалуйста уже, зачем я прилетел? Все вместе! Раз, два, три, елочка, гори! О, молодцы! Детки, пожалуйста, Дедушка Мороз организует хоровод. Давайте хоровод. Родилась
сердитый Бог Христою пробегал. Ой, молодцы, как хорошо пойду. Послушайте, мне нравится. Я очень сильно благодарен каждому из вас за то, что нашли время и пришли на наш концерт. Сейчас я всех приглашаю к нашему банкету, к нашей елочке. Пожалуйста, присоединяйтесь, отдыхайте. Ирина, музыку, а мы сфотографируемся вместе с дедушкой, если вы не против. Конечно же, я не против. Это ж когда я против был. Все, я думаю, там уже... Аплодисменты.